Цей лікувальний заклад херсонцям дуже добре знайомий. В народі за ним міцно закріпилась назва «Тропінка». Чим сьогодні живе Херсонська міська клінічна лікарня імені Тропіних? Ми запитаємо в нашого наступного гостя. Це головний лікар цього закладу Леніт Тимофійович Ремига. Я вітаю вас в нашій студії. Добрий. день. Лоніда Тимофійовичу. Ваш заклад дуже відомий, має свою історію, має традиції. Якою сьогодні є ваша лікарня? Ну, дійсно, наша лікарня – це сьогодні багатопрофільне лічебної чережені. И мы в будущем году будем, в общем-то, вступать в столетие основания нашей больницы. В составе сегодня нашей больницы это 6 поликлиник, это 14 стационарных отделений, это вспомогательные службы. Кроме того, две их семейные амбулатории. Это практически 1500 сотрудников, из них почти 400 врачей, 800 почти человек это средние медицинские работники, санитарки, остальной технический персонал. Мы получили статус клинической больницы и mm -hmm. имеем право на своей базе обучать врачей интернов, студентов практическим навычкам. И также мы имеем статус международного организации ЮНИСЕФ как больница доброжелательная к ребенку. Mm -hmm. Ну сегодняшний коллектив работает над Усовершенствованием лечебно диагностического uh -huh. процесса. Несмотря на определенные трудности, мы стараемся двигаться вперед. И есть определенные успехи. Лекарня надає допомогу не лише жителям Комсомольского району, а й іншим городянам. Які ці послуги? В составе нашей больницы действительно есть 4 городских отделения. которое оказывает высокоспециализированную помощь стационарную. Это эндокринологическое отделение, это травматологическое отделение с круглосуточным травмпунктом, это наше офтальмологическое отделение с круглосуточным офтальмологическим центром и нефрологическое отделение или отделение для заболевания почек. Статус этих отделений позволяет сегодня оказывать помощь не только жителям Комсомольского района, но и жителям города Херсона. Также мы имеем опыт оказания медицинской помощи и жителям нашей Херсонской области. К нам тоже обращаются и близлежащие районы. И учитывая, что через Херсон проходит магистральная трасса автомобильного сообщения, то часто, к сожалению, с автомобильных ДТП угу. к нам привозит и пострадавших в наш городской травмпункт. И мы оказываем помощь, можем сказать, даже всем тем, кто находится в такой ситуации, не очень угу. лицеприятной. Міський офтальмологічний центр, який розположений на базі вашої лікарні, розташований, дуже успішно розвивається, маєте дуже багато успіхів, які відомі навіть далеко за межами області. От розкажіть трошки більше про цю роботу. Ви дійсно зазнаєте, що це відділення в останнє час має тенденцію до дуже інтенсивного розвитку. Ви бачите, офтальмологія – це та відділення медичних знань, де дуже швидкими темпами має розвиток. И надо сегодня успевать за этими темпами, за новациями. Э -э опыт зарубежных стран, mm -hmm. опыт России показывает, что сегодня сама клиническая офтальмология, она уже не имеет такого права mm -hmm. на существование, надо развитие. А без современных... Компьютерных технологии ее развитие невозможно. И мы, конечно, э -э -э с 2011 года мы добились, чтобы на базе нашей больницы функционировал городской автоматизированный центр, который оказывает помощь всем жителям uh -huh. города Херсона и травмы, которые доставляются нам э с области. Э -э за счет инвестиционных проектов uh -huh. примерно на 2 миллиона гривен мы приобрели уникальную аппаратуру. Это это американская установка Stellaris, это германская установка фирмы Carl Zeiss, это французская установка AB Scanner, которая позволяет в общем -то, нам на высочайшем уровне сегодня оказывать помощь таким больным и проводить уникальные операции при катаракте, головокоме, при отслоении сетчатки. Я вам скажу больше, мы уже в этом году начали функционировать как центр лазерных технологий. Uh -huh. а, на базе офтальмологического отделения мы приобрели лазер, и этим лазером мы лечим сегодня отслойку сетчатки uh -huh. при тяжелых осложнениях сахарного диабета или травмах тяжелых, кровоизлияниях. И таких больных сегодня не, не нужно направлять в какие-то клиники Одессы. Uh -huh столичную клинику или за рубеж. Такую помощь сегодня мы можем получить, наши больные могут получить у нас. Специалисты да? прошли обучение за границей. Угу. Пройшли навчання в Росії і в наших ведучих клініках города Києва. Угу. Лікарня з кожним роком, ви про це ще й не говорили. Удосконалює методи, так з'являється нове устаткування. Окрім того, що ви також щойно назвали, які ще з'являються, яка нова апаратура з'явилась і яка ще потреба є, можливо, нагальна в чому в лікарні. Ну, ви знаєте, якщо ті по принципу, що медицинська допомога має бути общедоступною і качественною. Естественно, нужно ее и развивать в этом направлении. Мы хотим сегодня, в общем-то, нашу болотурному службу немножко усовершенствовать. И в этом направлении мы сегодня работаем. Работает у нас отделение семейной медицины в Камышанах, работает на острове в микрорайоне. Что касается диагностической аппаратуры, позапрошлом году мы приобрели современный наш флюоро аппарат, который делает э, цифровые снимки. Также мы для нашего гинекологического отделения, который успешно сегодня занимается лечением, оперативным лечением механических бесплодий, угу. приобрели гистероскоп и делаем тоже сегодня бесшовные операции угу. при этих заболеваниях. Также у нас за счет инвестиционного проекта мы приобрели современную лапароскопическую стойку в хирургическое отделение, где делаем тоже широкий спектр бесшовных оперативных вмешательств на желчном пузыре, при грыжах, при аппендицитах. Мы немножко пошли дальше в развитии помощи в области травматологии и ортопедии за счет приобретения дорогостоящих ну, современных расходных материалов совершенствовали операционные вмешательства при травмах mm -hmm. и коррекции ортопедических заболеваний и на базе нашего городского эндокринологического отделения учитывая что проблема сахарного диабета очень такая для нас ну, большая, актуальна mm -hmm. да, мы разработали в общем то лечение медикаментозную коррекцию осложнений сахарного диабета и у нас функционирует центр диабетические стопы, угу. которые... Уникально, да, врачи да. установят? Таких небогато в Украине. Да, их немного в Украине, но они очень показывают свою эффективность, потому что проблема очень важная, осложнения бывают очень часто, и э, на базе нашего этого центра мы проводим не только медикаментозную коррекцию, угу. но и проводим э, уникальную пластику э, кожных нарушений, угу. Спеціалісти у нас пройшли соответствующе в ведущих відучих клініках Європи uh -huh. і города Києва. Uh -huh. Один з пріоритетних напрямків вашої роботи це звичайно сімейна медицина. Ви про це вже говорили. От в контексті реформ сьогодні ми багато будемо ще про них говорити, про ці реформи. Як вони торкнуться вашого закладу, і, можливо, до чого готуватися хрестом? Ви знаєте, ми маємо опит роботи в області сімейної медицини, я вже говорив, модель. Существование такой медицины у нас в поселке Камешаны, uh -huh. она практически у нас работает с 2001 года, еще не было никаких директивных документов. Так уже сложилось, что там работают специалисты, которые проживают uh -huh. в этом районе, и они знают жителей от рождения, так сказать, до uh -huh. их, дней, да? Да, последних дней. И эта модель, она, конечно, имеет право на существование и в других наших регионах, я имею в виду в нашей в городе Херсоне. Конечно, реформы это всегда болезненно, но они, наверное, все-таки крайне необходимы. Угу. Почему? Потому что сегодня то финансирование, которое есть, мы понимаем, что мы его не увеличим, а перераспределить ее в пользу амбулаторно-проклинической службы. Это действительно такая реформа нам позволит. Поэтому я думаю, что на сегодняшний день, если у нас в Комсомольском районе 30% населения охвачено семейными врачами, оказанием медицинской uh -huh. помощи первичной, то я думаю, что эта цифра еще недостаточна. То есть нам надо стремиться, чтобы эта цифра была, ну, в общем-то, где-то приближалась к 100%. Вот. Для этого нужно обучать кадры, uh -huh. для этого нужно новое оборудование, для этого нужна вот та модернизация, которая сегодня происходит на стране. Я считаю, что это необходимо, но нужны последовательные, нормативно законодательные акти, которые, як правило, должны удовлетворить три контингенти населення, как говорится угу. в этой реформі. Это прежде всего населення, это, конечно, медицинских работников, ну і наверное, власть для того, щоб вона була веду нами. Звичайно, вони тимофічку дуже швидко спливає час. На жаль, наш ефірний час обмежений. Тому я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за цікаву розмову. Бажаю вам всього найкращого. До побачення всім здоров'я.